Жека, поздравляю с заслуженным призом Скажи пару слов по игре Полуфинальная с АТЛ АТЛ так и не смог доставить проблем Монолиту Я бы сказал, что в последней встрече Они немножко по-другому Стали играть Все-таки серия плей-офф это совсем другой уровень И другая ответственность вот. И видно было с самого начала игры Что АТЛ всякими силами пытается как можно лучше и надежнее сыграть в обороне. Сама дача была на высочайшем уровне. Эта команда более такая атакующая. Вот. для нас это, наверное, все-таки плюс. Мы пользуемся контратаками, быстрым переходом от защиты в атаку. Поэтому матч последний очень отличался от матчей, которые были как бы в регулярном чемпионате. А в финале вам достался соперник и Никарс? Как это, ты считаешь, это лучше, чем был бы жилстрой 2 или хуже? Оцени. Тяжело сказать, финал покажет. В принципе, два матча мы уже сыграли, и в двух матчах была очень такая напряженная борьба до последних минут. Если в первом матче мы спасли матч на последних минутах, то во втором матче мы выигрывали два раза, но потеряли преимущество. Надо настраиваться, надо дать все силы. Все-таки последний матч, финал. Хочется повторить успех прошлого чемпионата, поэтому мы будем надеяться, что все сложится для нас хорошо. Скажи, монолит в этом сезоне стал сильнее по сравнению с предыдущим или нет? В чем изменилась игра команды, возможно? Да нет, мы в принципе исповедуем тот же стиль игры. Главный тренер пытается нам. Навязать то, чтобы мы были все-таки психологически более устойчивы, это, наверное, наша самая большая проблема на сегодняшний момент. Скажи, а не может быть какого-то комплекса Никарс? Потому что после переименования Кронверк Синема в Никарс монолит еще ни разу не обыграл эту команду. Раз была на Кубке освобождения, уступили там на последних минутах. Здесь тоже два раза по 2-2. Да я думаю, что никакого отношения это не имеет, потому что команда осталась та же, стиль игры тот же. Вот, поэтому я думаю, что это не повлияет никак. Вот, но вот самое главное, чтобы в финале у нас была психологическая устойчивость и не было давления о том, что как бы финал, вот, чтобы мы не потерялись на площадке. Скажи, в финале гол планируешь забить? я планирую в финале победить. Ну а если мне посчастливится заебить, я, конечно же, буду от этого вдвойне счастливее. Я начал заниматься футболом, если я не ошибаюсь, с 7 или 6 лет. На то время была спортшкола «Дюш Эхо». Вот, первым тренером был Зимонин, Андрей Владимирович. Вот, я в этой команде протренировался, даже не знаю, наверное, лет 6, даже, наверное, больше. Вот. Затем где-то лет в 15 мне поступило предложение на то время от команды мастеров Александр при университете внутренних дел. Вот, я начал там, подписал свой первый контракт, но так сложилось, что по состоянию здоровья мне пришлось покинуть футзал. Вот. Спустя два года мне позвонил опять-таки первый мой тренер Зимонин и предложил хотел бы я себя попробовать в команде «Локомотив Харьков». Вот, я без раздумий согласился. Вот, мне позвонил Рыбкин Евгений Семенович, предложил, чтобы я пришел на тренировку. У них как раз заканчивался сезон первой лиги. Ну, чтобы я адаптировался немного, попробовал себя, подойду, не подойду. Вот, затем... Все для меня сложилось благополучно. Я подписал контракт с «Локомотивом». Вот. Ну, так получилось, что не смог я себя, наверное, достойным уровнем э, показать в локомотиве, хотя я бы сказал, что в конце э, довольно-таки было неплохо, я начал э, попадать в состав, но опять-таки состояние моего здоровья не позволило дальше принимать участие в экстралиге. Мне пришлось тренироваться индивидуально. И хоть я и тренировался с командой в полном объеме, но выступать я не мог. Вот. Опять-таки я взял паузу, вот, ну а потом уже я оказался здесь. Мне позвонил Виталию Чернышов ну, и предложил, чтобы я сначала себя попробовал на уровне команды «Монолит-2», чтобы я немножко набрал форму. Ну а затем пару месяцев я потренировался с командой «Монолит-2» и потом уже поступило предложение «Монолит-1». Так и я оказался здесь. А, скажи, не жалеешь, что попал в «Монолит»? Вообще, как ты видишь себя в дальнейшем в «Монолите» или, может быть, с другой командой связываешь свою дальнейшую карьеру? Тяжело сказать, потому что ну во- первых мне уже не 19-20 лет когда смотрят на какую-то молодежь на перспективу вот поэтому наверное нужно для себя ставить цель чтобы постоянно совершенствоваться и чтобы на меня смотрели клубы э, других э, городов вот но пока я в монолите надеюсь что все так будет продолжаться мы будем расти добиваться высоких целей и мне не придется искать других команд и все все мои достижения будут связаны с монолитом